Кайен на Е3 обратился с скрипом колодок. Колодки почти новые стоят. В общем, мы ему несколько месяцев назад сказали, что при замене колодок нужно будет менять тормозные диски обязательно. Он приехал, настоял, чтобы мы просто колодки поставили. Поставили мы просто колодки. В итоге заскрипели тормоза. Соответственно, на 3 миллиметра меньше, чем должно быть толщина тормозного диска. Соответственно, а колодки еще остаток процентов 70-80. Соответственно, мы приговорили диски. Он говорит, а можно на новые тормозные диски поставить бэушные колодки? Соответственно, мы отказали. В общем, ребята, когда мы говорим, да и вообще вам сервис говорит, что надо менять и диски, и колодки, меняйте диски и колодки. Вот зачем эта вся ерунда потом нужна?